Коллега увидела мой домашний пирог и фыркнула. «Это ты пекла? Выглядит как после взрыва». Весь офис смеялся. Хотелось уволиться от стыда. Сейчас будет самое главное. В кулинарном подкасте эксперт рассказал про революцию в выпечке – силиконовую многоразовую бумагу. Сказал, что все рестораны используют. Заказала, решив в последний раз попытаться. Момент истины будет сейчас. Испекла тот же пирог. Он отстал от формы как мечта. Ровный, золотистый, без единого изъяна. Принесла в офис. Коллега: «Где ты такой купила? Это ресторанный уровень». Весь отдел выстроился в очередь за кусочком. Теперь я главный кондитер офиса. А секрет храню под замком. Разбирают за день. Заказывайте быстрее.